Всем привет, ребята! И сегодня вторая часть поджога костера. Тут у нас их не один. И там. Возможно, мы будем вот это вот тут, вот так вот поджигать. Или возьмем все кучу и пойдем вон туда на сажалку. Что? Хотя с грибом было. Ребята. Вот, ребята, сейчас будем палить. Так давай несколько сразу в одну. А я прошу. Вот, собираем сухое сено. И сейчас будем вообще подпаливать. И такой огонь будет, ребята. Но лучше таким не занимайтесь. Ребята с нашего двора. Лучше не занимайтесь таким. А то маленько что-то поджжется и пожар начнется. Так что лучше не занимайтесь. Мы не делаем, потому что мы профи и знаем, как поджигать. Что? Все. Ребята с нашего двора. Ну, ребята, когда будем поджигать, я тогда, короче, буду снимать, а пока поставлю на паузу. Все, ребята, сейчас будем запаливать. Потихоньку несу сразу. Подожди, отойди, что ничего не горит. Горит. Вот туда ложи. Всё. Еще раз. Падал. Бумагу надо. Давай я запалю. Дай я, нет, я сейчас за бумагой. Не надо, дай, ну беги, давай я попробую. Да не, я хочу сам. А ёпарасота. Куда ты подождешь, там, да, пришел? А, ребята, подождите. Все, ребята, сейчас будем поджигать газетную бумагу. В нашем случае вообще газета. Газета атомная. Ну, а сейчас, ребята, вот. Поджигать будем. Надеюсь, меня YouTube не забанит. Нормально положил? Ну, да, ну. Нормально. Ну вон, так пойдет? Ну запаливай. Все, давай, подпаливаем. И, ребята, Сразу несут. Снизу надо подпаливать. А дай сюда. Да сейчас, все, Ты пошли. все спички попалишь. Что ты вот отсюда вот так вот поставил тихонько, пусть разгорается. Ну пусть ты туда спички ложишь. все, ребята, начинается шоу. Горит. Ну большой, но не сам смотри. Пошли. Следующий. Сейчас, ребята, дым вообще-то начнет. О, огонь уже начинает плещить, вообще какая-то. Не делайте так, ребята. Вали что-то другое загорится и начнется пожар. Все. Давай, Лучше раз. таким не занимайтесь. А пока ничего не. Вот, ребята, смотрите, что происходит. О, а с костром там прям рядом вообще жарень. Блин, даже глазам больно. Эти ребята, такой видеотик говорит вам еще раз. Нормально, смотрите, что-то не то. Вот, ребята, начинается прям. Если куры не сдохнут, то Не знаю. дедушка, Ну, а куры не погибнут от дыма? могут погибнуть. Человек от дыма может погибнуть. Ясно?
Особенно если у вас куры лучше. Кайди. Задохнется уже. Ну, может. Арматура. Оу, дымище! Скажи мне, где это вообще? Где ты? Посмотри на дедушку из дыма. Как ежан какой. Дедушка, что-то пошло не по плану. Дедушка, зажигать? Подожди, надо все грести. Вы как вы согребали, если полно пущи? О, ребята, смотрите прямо. Городей, смотри, как это будет выглядеть, потом на видео покажу. Надо сбоку снимать. А я внутрь зашел. Снимал вообще, как это. О, все. Ну смотри, уже куда. Да, вообще туда прям полетела. А сейчас еще вторая. Есть. Блин, дымище. Ну, прям все горит вообще. Ну что, кайфай? Кайфарик? Сейчас еще будет. Угу. Ага. Убегаю лучше. Лучше надо убегать. Лучше тут постоим, да? Ну, а дедушке вообще пофиг. Как бы, ну, дым и дым. Вообще. А дедушке такой, ай, пофиг. Что, будем поджигать уже? Сейчас, ребята, будем заходить. Дедушка, я и знаю, как О! старый сломал. Когда он бежит, он бежит. Дым. Крыша хочет. О, ребят, вообще прям. Вот это будет самая большая. Угу. Ну, видео, ребят, возможно, будет раз в 3 дня выходить или вообще в неделю. Ну, раз в 3 месяца. Ну, или там через день, а то мы сейчас в деревне покайфовать, то можно отдохнуть от учебы. Ребята, заходим. Нет, отходим. Дедушка, подождать? Все, тут уже не пахнет дымом. Дедушка, тебе противогаз надо? Сейчас, ребята, поставлю на паузу, когда дедушка сейчас гребет
И Гордей начинает поджигать, я включусь. Все, ребята, сейчас начнем поджигать. Мы еще вот такую штуку сделали. Мы еще вот такую вот штучку сделали. Сейчас Гордей будет у нас поджигать. Трактор. Ветер. Сейчас. Бог. Ставим сюда. Давай. Все, ребята, смотрите. Поехали. Что там еще, по-моему, горит. Пошла жара. О, отходим, ребята. Вот самый кайф будет, когда она вот вишенка вот эта на торте, которая там, ребята, начнет гореть. Самый кайф. О, где ты? Чё, нет? Куры, бегите! Они... Куры бегут! Гордей, вишенка на торте еще не подожглась. Ребята, ну и дым. Пипец. А вишенка на торте такая, не, я не буду. Давай. О, походу вишенка. Торт начнет гореть. Let's go! Поехали! Пламя, давай! Пипец. Гордей, еще там поджигать? Что? А, Гордей, она начала гореть! О, жар начинается, ребята! Глеб, смотри. Дым изнутри. Атака дыма! Я хочу туда пойти, в этот дым. Не надо. Вонючий. Ребята! Атака титанов! Что мы натворили? О, бойню! На бойню дым пошел туда. Ребята, видите, что происходит? Залетаем, ребята. Бежим туда. Оно все стало черным, Гордей, оно все черное. Нет, шапка. Фу. Ребята. Ребята. Ребята, видите вообще? Очень долгое видео это будет. Это уже 14 минут идет. Ой, ребята. Видите, что? Где-то куры точно не сдохнут. Ну, вчера сидели, дыма столько, что не покопили. Не отсюда зажигали. Вот отсюда, вот. О, поехала. Гордей, я тут спокойненько сижу, хоп. Ребята, на меня дым идет. Ребята, смотрите. Сейчас еще отсюда надо. Что вообще происходит? Иран, кидай. Кидай. Ну что? Пошло. Пошла жара, ребята. Без спичек, Глеб. Ой, не без спичек, а без бумаги. Ребята, походу все. Пипец. Ребята, смотрите, раз, костер, два, костер, три, четыре.
хорошее видео вообще получилось. Ребята, смотрите, все черное, а вот это пока оно еще зеленое, но скоро оно тоже стоит. Заражение пошло. Заражение грудей. Он начинает падать. Вот это Я снимаю. самое лучшее. Вот это идеальненько вообще прям. Все начинает падать. Пипец дымище. Я хочу в него выйти. Нет. Там, Глеб, там не дым, там огонь. Вон. Ну, а дедушке вообще пофиг на этот дым, типа, а я в невидимом противогазе. Там огонь, не дым. Ты зачем дом снимаешь? Не знаю. Видите, ребята, что это очень опасно. Видите, ребят, вот с помощью вот этого чела, Какая реклама, Глеб? с помощью вот этих спичек мы сделали вот это 4 чела, которые начинают дымить. Бежим, ребята. Вылетает. Бедный Тёма, если он там... Всем пока, ребята.